Тебе предлагают $1 миллион, но заберут у тебя твоего питомца. На эти деньги ты сможешь начать новую жизнь, закрыть долги, выбраться из нищеты, купить квартиру, открыть бизнес. Все, о чем ты мечтал, станет реальностью. Но рядом больше не будет того, кто ждал тебя у двери, кто радовался тебе просто за то, что ты есть. Что выберешь? Деньги или своего хвостика?